Здравствуйте, уважаемые телезрители! С вами программа «Регионы и власть». Мы рассказываем о жизни казахстанских регионов, их проблемах и достижениях, взаимоотношениях местной власти и населения. В нашей программе вы сможете напрямую общаться с руководителями регионов и задавать им интересующие вас вопросы. Мы надеемся, что наша программа станет площадкой для откровенного разговора и дискуссии о наболевших проблемах наших городов и районов и поможет успешно их преодолевать. Сегодня мы отправимся в Восточный Казахстан и посетим город Ридер, где будут выбирать главу местной администрации. Пообщаемся с акимом области Виктором Храпуновым и услышим мнение эксперта, депутата Веры Сухоруковой, которая избиралась в парламент как раз от Восточного Казахстана. И, разумеется, свои пожелания и наказы местным властям выскажут жители региона. Ну а начнем мы, как обычно, с портрета области, который вам представит Дмитрий Крюкович. Усть-Каменогорск был основан по указу Петра в 1720 году. Крепость Усть-Каменная защищала границы от набегов джунгар. Еще в начале 20 века город считался уездным, в нем проживало чуть больше 50 тысяч человек. Бурный рост промышленности произошел в 60-е годы прошлого столетия. Сегодня население Восточно-Казахстанской области почти 1,5 миллиона человек. Регион считается одним из экономически развитых в Казахстане. Здесь сосредоточены предприятия цветной металлургии и машиностроения, выпускается топливо для ядерных реакторов. Область граничит с Китаем и Россией. В связи с этим начато строительство новой железнодорожной ветки Шар-Усть-Каменогорск. Реализация стратегического для региона проекта снизит себестоимость перевозок, позволит избежать двойного пересечения границы с Российской Федерацией. И, пожалуй, самое главное, сократит время пути до Алматы на 12-14 часов. Финансируется проект за счет институтов развития и банков второго уровня. Все промышленные гиганты региона одними из первых в республике перешли на международные стандарты качества. Их продукция востребована на мировом рынке. Недавно металлурги приступили к строительству нового медиплавильного и электролизного завода с производительностью 70 тысяч тонн в год катодной меди. Проект предусматривает переработку концентратов, отходов производства, а также золотосодержащих соединений. В этом году в Восточном Казахстане введено в строй и несколько новых рудников. Это позволило создать собственную сырьевую базу на ближайшие 100 лет. Медики отмечают, в регионе постоянно увеличивается рождаемость. Только в этом году на свет появилось почти 11 тысяч малышей. Специалисты связывают эти показатели с высокими темпами экономического роста. Средняя заработная плата по области 40 тысяч тенге. Уровень безработицы сократился до 1,5%. Руководством Восточного Казахстана разработан и новый план развития Усть-Каменогорска. Несколько тысяч горожан стоят в очереди на получение жилья. По новой жилищной программе центр Усть-Каменогорска должен переместиться сюда, на левый берег Иртыша. Специалисты уверяют, что это экологически чистый район. Промышленные выбросы предприятий сюда не доходят. По сути, здесь должен появиться еще один город с развитой инфраструктурой и населением в 300 тысяч человек. В области реализован еще один экономически выгодный проект. Восстановлено судоходное сообщение по Иртышу. Водный транспорт считается одним из самых дешевых. Сегодня баржи и танкеры доставляют строительные материалы и топливо в отдаленные уголки региона. Для этого было очищено почти 120 километров русла реки. Чтобы Иртыш стал трансграничным, дело за россиянами. В Омской области планируется создать сеть плотин, чтобы поднять уровень воды до судоходного. Уже почти 2 года Восточно-Казахстанскую область возглавляет Виктор Храпунов. Сам он родом из этих мест. Аким считает, что ему, как никому другому, известны проблемы своих земляков. Первоочередная задача областной власти – повышение уровня благосостояния всех восточноказахстанцев, уверен Виктор Храпунов. Ближайшие планы – превратить Восточный Казахстан в центр прииртышского региона, а Усть-Каменогорск в мегаполис. Виктор Храпунов любит заниматься спортом, возглавляет хоккейную федерацию Казахстана. У него 2 высших образования и степень доктора экономических наук. Любимая книга «Слова мудрости и назидания» Абая. А сейчас мы снова обращаемся к очень важной для всех регионов теме выборов районных и городских акимов. В Восточном Казахстане, о котором пойдет речь в нашей программе, глав местных администраций предстоит выбирать в 5 районах и городе Ридер. Голосовать за кандидатов будут депутаты маслихатов, и все они в период агитационной кампании намерены встречаться со своими избирателями, чтобы обсудить предвыборные программы претендентов. В
В промышленном ридере, судя по опросу жителей, которые провели журналисты нашей программы, 3 основные проблемы: изношенность жилого фонда, разбитые дороги и высокий уровень преступности. Еще до недавнего времени ридер прочно удерживал в Восточном Казахстане мрачное лидерство по числу совершенных преступлений. Криминогенная ситуация в городе была чрезвычайно тяжелая. Положение вещей стало меняться после того, как городской отдел внутренних дел укомплектовали современной техникой и усилили специалистами. Так что теперь на первый план выходят проблемы экономического характера. Подробнее о ситуации в городе и предвыборных программах кандидатов расскажет Дмитрий Крюкович. Визитная карточка ридера – школа Олимпийского резерва. Здесь готовят лыжников и биатлонистов. Уже есть 2 мастера спорта международного класса. Уникальные климатические условия позволяют заниматься почти круглый год. Снег в этих местах выпадает намного раньше. Уже через неделю спортсмены сменят роллеры на настоящие лыжи. Ридер – крупный промышленный город. В регионе по объему производства он уступает только Усть-Каменогорску. Здесь есть несколько рудников, обогатительная фабрика, свинцовый завод. В советских учебниках истории написано: во время Великой Отечественной каждая 2-я пуля была произведена из местного сырья. Ридерцы по праву гордятся своим городом, но считают, что в нем накопилось много проблем. Содержание жилья, считаю, содержание жилья, потому что сейчас капитальный ремонт фасадов, например, подъездов, сделать действительно по-человечески, кооперативом, и не под силу. Я считаю, это не под силу. Работа лифтов, сейчас нужно, обратить внимание, то, что построили дома, сейчас Казахстан 10-этажка, люди ходят пешком на 10-й этаж, лифты остановили, обслуживать некому, ремонтировать некому. С 91 года у нас, по-моему, не построено ни одного многоэтажного дома. Сейчас по всему Казахстану показывают и вообще говорят, что у нас идет глобальное строительство. Наш город, по-моему, потихонечку гаснет. Самое главное, чтобы порядок был, чтобы меньше было пьяниц этих, чтобы чище город был, чтобы больше культуры было. Вот и все. Ридер – один из 5 регионов Восточного Казахстана, где пройдут альтернативные выборы акимов. На этот пост претендуют 3 кандидата. Один из них – Леонид Снеговский, заместитель акима Луджайского района Восточно-Казахстанской области. У чиновника инженерное образование, 20-летний стаж управленческой работы. Он в совершенстве владеет государственным языком. Накануне выборов его график расписан по минутам. Он должен побывать и рассказать о своей программе в нескольких сельских округах. Местные журналисты интересуются, сможет ли Снеговский управлять промышленным городом. Ведь сам он из сельскохозяйственного региона. Мое образование позволяет мне работать в промышленном центре, так как я являюсь инженером-механиком. Высшая школа, та, которая нас воспитывала, давала нам понятие. Судя по тому, что я увидел и осмотрел в городе, проблем первоочередных очень много. Все зависит от того, какие будут наши возможности финансовые. Немаловажный вопрос и автобусного сообщения, и телефонизации, и водоснабжения. Свою кандидатуру на выборы выставил и действующий аким Шакарым Буктугутов. Он возглавляет регион 4 года. При нем начато строительство резервного водопровода. Старому больше 80 лет. Осенью и весной он забивается льдом, и город на несколько дней остается без воды. Еще один стратегический объект – республиканская трасса Ридер-Горный Алтай. Она свяжет соседние регионы Казахстана и России и будет способствовать развитию малого бизнеса. В своей предвыборной программе кандидат и дальше делает упор на развитие строительной отрасли. Население растет, считает он, поэтому надо расширяться. Вся программа пронизана именно вопросами дальнейшей стратегии. Нам необходимо уже в будущем году начать строительство объездной дороги вокруг города. Нам необходимо добиться ближайшего решения, в смысле приближения сроков строительства 2 детских садов, детского лагеря для детей-сирот, строительства новой школы. И вот эти ключевые вопросы, в том числе и строительство 60-квартирного дома для малоимущих граждан и работников бюджетной сферы. Я должен сказать, что те вопросы, которые стояли более 4 лет назад, они как бы уже, слава богу, уходят на второй план. Скажем, та же преступность, та же безработица. У нас сегодня один из самых высоких процентов раскрываемости преступлений. По уровню совершаемых преступлений мы к нашему удовольствию спустились на 4-е место, а не так давно были на 1-м месте. Уровень безработицы официальный 1,1%, это ниже среднеобластного.
Выбрать акима предстоит 13 депутатам местного маслихата. Они признают, принять окончательное решение будет непросто. По сути, осталось только 2 претендента. Третий попал в ДТП и пока неизвестно, будет ли он участвовать в выборах. Чтобы избежать субъективного фактора, все намерены встретиться со своими избирателями, детальнее узнать проблемы. Такие же встречи пройдут и с кандидатами. Естественно, конечно, прежде чем прийти на выборы, я буду встречаться со своими избирателями. Несмотря на то, что я знаю уже примерно мнение своих избирателей, я знаю в основном, какие проблемы стоят. В основном это благоустройство, дороги, освещение, электрификация, можно сказать, целых районов. Коль скоро мы депутаты самого нижнего уровня, мы ближе к народу, мы живем здесь, мы лучше знаем людей, и нам в конце концов работать бок о бок с назначенным или с избранным теперь человеком. Соперники считают, что шансы на успех у них равны. Они уверены, альтернативные выборы помогут выявить лучшего. Ведь впервые в истории Казахстана акимов будут не назначать сверху, а выбирать. А это дополнительная ответственность перед населением. Итак, наш собеседник, аким Восточно-Казахстанской области Виктор Храпунов. Виктор Вячеславович, прежде чем мы дадим слово жителям вашей области, я хочу, чтобы вы послушали точку зрения эксперта, роль которого мы сегодня отвели депутату Мажилиса Вере Сухоруковой. Она несколько лет работала акимом Усть-Каменогорска, достаточно хорошо знает ситуацию в Восточном Казахстане. И вот ее мнение о проблемных точках региона. Давайте послушаем. Мы недавно проводили выездное заседание комитета в сентябре буквально в Восточно-Казахстанской области. Конечно, наиболее болезненные проблемы, я думаю, с этим согласится и руководство области, и население, наверное. Первое – это проблема теплоснабжения города Семипалатинска, поскольку она долгое время не решается. А проблема состояния коммунальных сетей, коммунального хозяйства, имею в виду водоснабжение и канализацию, проблема аварийных домов и проблема состояния дорог как в городах, так и междугородних. Тем более, что в Восточно-Казахстанской области протяженность дорог самая большая по республике, если смотреть среди областей. Это, пожалуй, основные проблемы, которые волнуют сегодня население. Это было мнение депутата Мажилиса Веры Сухоруковой. И сейчас мы узнаем, что думает по этому поводу Виктор Храпунов. Я согласен, во главу угла можно поставить теплоснабжение города Семипалатинска, который многие-многие годы никак не решался. И к Семипалатинску необходимо еще добавить проблемы поселка Глубокого, тоже по теплоснабжению, проблемы города Серебрянска по теплоснабжению, которые очень остро сегодня стоят, не менее остро, чем проблемы города Семипалатинска. Но вместе с тем хочется отметить, что программа развития города Семипалатинска, которая по поручению главы государства была в короткий срок акиматом Восточно-Казахстанской области, акиматом города Семипалатинска и правительством отработана, она выполняется. Правительство по прошлому году и по этому году выполнило все свои обязательства, связанные с выделением финансовых ресурсов. Мы в этом году от правительства получили 1,5 миллиарда тенге в соответствии с этой программой и направили эти деньги на первые животрепещущие вопросы, которые необходимо срочно было решить. Мы приняли решение по реконструкции котельной Габасова, РК-1, замена котла на РК-2, ТЭЦ-2 на ТЭЦ-1 и на 103-й котельной. И этим самым мы по теплоснабжению этих регионов, которые были очень остро поставлены в прошлый отопительный период, мы поснимаем. И плюс ко всему, котельная Габасова, мы полностью меняем тепловые сети, которые отходят от этой котельной, и монтируем новую хиондочистку, которая позволит нам выдавать воду соответствующего качества. Что касается автомобильных дорог, конечно, Восточно-Казахстанская область имеет самую большую протяженность автомобильных дорог, 8500 километров дорог местного значения, 3500 километров дорог республиканского значения. Причем дороги эти находятся не в лучшем своем состоянии, и из года в год, поскольку мы их не доремонтируем из-за отсутствия финансовых ресурсов, они приходят все больше и больше, так сказать, состояние разрушения.
И в дальнейшем может наступить такой период, что денег понадобится в 5-6 раз больше, чем необходимо сегодня, для того, чтобы эти дороги восстановить. Теперь давайте послушаем еще одно высказывание Веры Сухоруковой. Конечно, промышленность региона достаточно успешно развивается. И если смотреть на... Мы посетили крупные предприятия, посмотрели работу технопарка, который призван решать проблему инноваций. Он создан техническим университетом совместно с Акиматом. Конечно, здесь определенные достижения есть, но вот то, что касается решения проблем, которые я озвучили, здесь не все зависит от руководства области и руководителей регионов, поскольку при формировании бюджета потребности на эти нужды не всегда учитываются правительством и большей частью не учитываются, а остаются на откуп, на решение на уровне области. В то же время область сама изыскать где-то дополнительные ресурсы не может, поскольку все бюджетные деньги, которые закладываются в бюджете области и регионов, они строго регламентируются бюджетным кодексом. Виктор Вячеславович, вот Вера Сухорукова сейчас сказала, что решение некоторых проблем области зависит не только от региональной власти, поскольку на многие проекты не выделяются деньги из республиканского бюджета, а своих средств области иногда не хватает. Могли бы вы уточнить, в каких именно проектах Восточный Казахстан испытывает дефицит финансовых ресурсов? Какие сферы развития региона нуждаются в дополнительном внимании правительства при формировании бюджета? Нам необходимы дополнительные финансовые ресурсы, которые выливаются в 1,5 миллиарда тенге для того, чтобы поддержать асфальтовое покрытие наших улиц. Плюс 3,5 миллиарда тенге нам необходимо сейчас для проведения капитального текущего ремонта дорог местного значения. Это просто необходимые финансовые ресурсы, в противном случае дороги вообще выйдут из строя. Вопросы, связанные с дноуглубительными работами нашей реки Иртыш, для того, чтобы сделать ее судоходной на всем протяжении. Это тоже требует пристального внимания. Мы сегодня с Министерством транспорта и коммуникации работаем. 2 земснаряда сегодня работают на Иртыше, но это недостаточно для того, чтобы как можно быстрее провести эти работы. Вот это то, что сегодня является первостепенным и требующим безотлагательного вмешательства и выделения дополнительных финансовых ресурсов. И кроме всего, необходимо еще 1,7 миллиарда тенге для обеспечения штатной численности правоохранительных органов. Виктор Вячеславович, спасибо за ответ. Ваша позиция понятна. И теперь я предлагаю вам ответить на вопросы жителей вашего региона, которые мы записали во время поездки в Восточный Казахстан. Пожалуйста, слушаем первый вопрос. Виктор Вячеславович, вопрос у меня такой, по-моему, он наболевший для многих горожан. Вопрос об экологии. Он не один, даже их несколько. Первый, почему на очистных сооружениях касцинковских так часто выходят фильтра из строя? Это вопрос первый. Второй, тоже интересно было бы услышать это, кто за это все несет персональную ответственность. Хочу отметить, что Казцинк, который является одним из главных предприятий, которые выбрасывают в атмосферу вредные выбросы от производственной деятельности по выпуску металлов цветных, сделал очень большую работу по монтажу установки Хальдер-Топсе, на которую они потратили почти $30 миллионов. И нужно отдать должное, что эта установка заработала весьма устойчиво и хорошо. И мы почувствовали сразу существенное улучшение положения дел в этой связи. Я думаю, что программа, которую разработал сегодня Казцинк по нашей рекомендации по дальнейшему улучшению положения дел с экологией на Казцинке, позволяет сказать, что в ближайшее время начнется строительство нового завода, даже 2 заводов по производству меди рафинированной и электролизного завода, который позволит изменить в целом технологию, из технологии убрать тяжелый металл, свинец, а применить там другие катализаторы, и эта установка будет перерабатывать всю эту продукцию в замкнутом пространстве, которая не будет в атмосферу выбрасывать вообще ничего, все будет усваиваться на данных 2 заводов, и при получении дополнительной продукции в виде 70 тысяч тонн меди в год мы заметно улучшим экологию
в связи с сокращением выбросов. Следующий вопрос от жителя Восточного Казахстана. К уважаемому Акиму у меня один вопрос. Я хотела бы приобрести квартиру, но цены очень дорогие, ниже $700 за квадратный метр практически не найти. Хотя по решению нашего президента был указ, что $350 за квадратный метр, не выше. Могут ли власти наши повлиять на снижение цен на приобретение квартиры? Любовь, спасибо за вопрос. Он действительно сегодня волнует многих усть-каменогорцев, восточно-казахстанцев. К сожалению, по мановению волшебной палочки мы не можем решить проблему, которая сегодня имеет место. То есть спрос все-таки определяет предложение. И если есть сегодня спрос на жилье, то, естественно, тот, кто имеет сегодня жилье в своей собственности, будет предлагать его по максимальной стоимости, по которой будут покупать жители и граждане, которые хотят жить в городе Усть-Каменогорске, в городе Семипалатинске. И правильно вы подметили, мы постоянно ведем мониторинг цен на жилье в городе Усть-Каменогорске. Элитное жилье сегодня доходит в стоимость и до $1200 в квадратный метр. И есть спрос, естественно, поступает предложение. Самая главная задача сейчас – создать необходимые условия по строительству жилья в городе Усть-Каменогорске. И отрадно то, что программа, которая выполняется сегодня, государственное строительство жилья на 2005-2007 годы, она выполняется. И $350, о котором Любовь говорит в своем видео-вопросе, это касается именно тех домов, которые строились по государственной программе. Но с учетом того, что цены сегодня на строительные материалы, на энергоносители, другие подросли, и, естественно, по указу президента сегодня стоимость 1 квадратного метра жилья, строящегося по программе государственной 2005-2007 годов, поднялась до $450 за квадратный метр. И мы строго следим за этим. Правительство нам выделяет деньги. С помощью ипотечных кредитов банки второго уровня выдают нашим жителям, которые получают жилье в домах ипотечных. Это приоритетные молодые люди до 29 лет, которые имеют детей, и государственные служащие, работающие на предприятиях и организациях, учреждениях, финансирующие из местного бюджета. Они получают приоритетное право на получение жилья в этих квартирах, получают ипотечные кредиты сроком от 3 до 20 лет, и успешно все квартиры сегодня продаются, и банки нам возвращают за эти квартиры деньги, и мы рассчитываем с правительством в связи с тем, что деньги эти возвратные мы должны вернуть правительству. Виктор Вячеславович, я читаю газеты, смотрю телевидение и знаю, что у нас произошло резкое возрастание количества ВИЧ-инфицированных людей. Поэтому у меня такой вопрос. Что делается нашей местной властью для того, чтобы не повторилась трагедия, которая произошла в Шымкенте? Очень больной вопрос, и сегодня он на устах у многих людей. То, что произошло в Шымкенте, это трагедия, мы прекрасно понимаем. Но вместе с тем хочу заверить, что в Восточно-Казахстанской области сегодня ВИЧ-инфицированных 317 человек. И правильно вы подметили, в этом году мы вывели 123 человека ВИЧ-инфицированных. Но можно представить себе 317 и 123 из них. Это только за 9 месяцев этого года было выявлено. И хочу отметить, что мы существенно усилили эту работу. И всплеск произошел за счет тех лиц, которые сегодня балуются, так сказать, или применяют наркотики. 82,7% из этих 123 человек – это лица, которые пользуются наркотиками. Что касается наших детишек, хочу отметить, что наш департамент здравоохранения еще в 2005 году, в июле месяце и в августе месяце 2005 года подписали 2 приказа, которыми они ужесточили все вопросы, связанные с контролем за качеством крови, за банком наших доноров, за банком имеющимся крови у нас. Перед тем, как
взять кровь у донора, проверяется обязательно на СПИД данный донор. После этого кровь в течение 6 месяцев выдерживается накопители. Это инкубационный период. В течение 6 месяцев может появиться носители вируса в этой крови. Через 6 месяцев эта кровь вновь проверяется на отсутствие вируса. И после этого только кровь передается нашим центрам крови для вливания. Вместе с тем, коль произошло это в Чимкенте, мы увидели, что это было именно с детишками, мы по своему приказу тоже решили проверить всех, кто в этом году принимал, что ли, кому было проведено переливание крови или компонентов крови. Таких детишек у нас оказалось 656. Мы по графику их расписали. И вот в сентябре месяце 156 человек мы проверили. До конца года полностью всех детей проверим. Ни одного случая пока не было зафиксировано. Виктор Вячеславович, скажите, пожалуйста, что делается администрацией нашей области по отношению к дорогам? То есть пробки, очень-очень большие пробки на дорогах. В час пик это просто невозможно вовремя успеть на работу или в назначенный пункт. И еще один такой же традиционный на сегодняшний день вопрос, это ежегодный вопрос, который становится банальным. Что происходит с нашим бензином? Такой резкий скачок, который просто очень сильно бьет по карману. Мною было дано поручение по плану детальной планировки генерального плана города Усть-Каменогорска, города Семипалатинска и всех районных центров рассмотреть вопросы транспортных развязок и дополнительных магистралей, которые мы должны ввести в строй действующих и тем самым снять ту нагрузку, которая сегодня навалилась на наши основные транспортные магистрали. Что сделано в городе Усть-Каменогорске? Через реку Улюба на улице Ворошилова, вы знаете, построен был мост. Сама улица была зажата. Мы в прошлом году, участок 700 метров, расшили эту улицу, создали сквозное движение и этим самым сняли накал на главный наш Улюбинский мост, который сегодня идет по улице Достык, все транспортные движения, по улице Ленина, по улице Абая, по улице Орджоникидзе. Все транспортные вливания собирает и пропускает через себя. Мы рассмотрели вопрос строительства проезжей части ниже нашего главного моста через Ульбу, пешеходный мост в районе Студгородка. Я думаю, что по этому году мы планировали создать там проектно-сметную документацию и начать строительство 2 проезжей частей с одной и с другой стороны пешеходного моста, для того, чтобы можно было часть транспорта снять именно на том участке. Мы, вы знаете, начали строительство проспекта Победы, и в этом году 262 миллиона выделены из областного бюджета и 74,4 миллиона из местного бюджета позволят нам максимально освоить и создать все необходимые условия, чтобы в первом полугодии следующего года проспект Победы длиной более 800 метров был закончен, и мы приступили к транспортной развязке на Примостовой площади через реку Иртыш и улицу Ушанова. Что касается стоимости моторного топлива, бензин, дизтоплива, то здесь, к сожалению, опять же, мы хотим сказать, что этот вид оказания услуг населению находится в рынке. И самая главная задача наша была удержать и не допустить всплеска цен на моторное топливо, на бензин и дизтопливо, особенно в период проведения посевных работ, уборки урожая. И я думаю, что нам удалось это сделать. Мы подписали меморандум со всеми поставщиками горюче-смазочных материалов к нам в Восточно-Казахстанскую область. И сказать необходимо спасибо всем поставщикам, которые работают сегодня на рынке оказания этих услуг. Все они выдержали свои обязательства, но, к сожалению, сегодня неожиданно мы получили дефицит моторного топлива, и наше обращение в Министерство энергетики пока дополнительных каких-то результатов не дал. Министерство энергетики прикрепило нас к 3 торговым домам Астаны и города Алматы, но торговые дома, реализующие нефтепродукты,
и представляющие непосредственно наши нефтеперерабатывающие заводы объявляют о том, что у них сегодня нет в наличии в реализацию этих видов горюче-смазочных материалов. Это 76-й бензин, 80-й бензин. И мы вновь обратились в Министерство энергетики и просим, чтобы эти вопросы были разрешены и чтобы эти торговые дома имели в достаточном количестве моторного топлива. Виктор Вячеславович, я благодарю вас за участие в программе и надеюсь, что вы еще не раз будете гостем нашего эфира. Ну что ж, наша программа на сегодня исчерпана. В заключение мне хотелось бы сказать вам слова, которые мы будем часто повторять в последующих выпусках. В ваших силах сделать жизнь в вашем родном крае лучше. Просто для этого нужно приложить усилия. Мы постараемся вам в этом помочь. С вами была программа «Регионы и власти». Я ведущий Андрей Тараков. Увидимся ровно через неделю. До свидания.